По рукам телефон, да все голоса говорит пока. Пора. Не пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчут: подожди до утра. До утра. Но странный звук дает дорогу. Может сердце, а может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: верь. И опять на вокзал, и опять к поездам, и опять проводник, выдаст тряпье и чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес мне подышится слово: прощай. Но странный звук дает дорогу. Может сердце, а может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: верь. Но странный звук дает дорогу. Может сердце, а может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно